38-ю сессию Казанской городской думы объявляю открытой. Столица может похвастаться не только новыми объектами, отремонтированными дворами и дорогами, но и круглыми цифрами. Введено рекордное количество жилья – более 1 миллиона квадратных метров. Родились свыше 19 тысяч детей. 18 тысяч первоклассников пошли в школу, сообщают президенту. В экономике развиваются не только крупные предприятия, но и малый и средний бизнес. Их доля в валовом территориальном продукте достигла 42%. Важную роль играет повышение открытости власти, снижение административных барьеров. Мы продолжаем работу по переводу регламентов в электронный вид. Повышение качества услуг, модернизация больниц и поликлиник. Отдельный вопрос по здравоохранению. В этой сфере у Казани есть свои проблемы. Так, автопарк столичных поликлиник изношен на 80%. Не хватает транспортного обеспечения для участковых педиатров, терапевтов. Они без транспорта долго идут по вызову, а в это время другие тоже ждут. Энергетики обращаются к президенту с другой проблемой. На 60% изношены тепловые сети, отмечает руководитель Казэнерго. Это приведет к значительному увеличению аварийности. Попросту зимой люди могут оказаться без тепла. На 2020 год у Казани 20 приоритетных направлений в развитии. Все они касаются абсолютно разных сфер и направлены на повышение качества жизни. К примеру, завершают благоустройство Черного озера, рекультивируют иловые поля, построят новые детские сады и школы. По отдельным направлениям у депутатов возникли вопросы. Часто выезжаю в микрорайон Салават-Купре. На сегодняшний день большое количество пробок и проблемы с выездом на Горькое шоссе и другие магистрали. Когда я говорил про метробус, выделено президентом уже первые 15 миллионов рублей. Московский институт просчитываем потоки и возможное развитие этого транспорта. Приоритеты в развитии Рустам Минниханов поддержал, но добавил и от себя новые задачи. 297 организаций выплачивают заработные платы ниже МРОД. 7977 семей с детьми, средний душевой доход ниже прожиточного минимума. Надо проанализировать. Обратил внимание Рустам Минниханов на проблемы в сфере застройки. Здесь вопросы остаются и у дольщиков, и у водителей. С одной стороны жилье строим, с другой стороны порождаем транспортный коллапс. Нам надо четко, кроме строительства жилья, решать вопросы создания рабочих мест. Вот если и создание ядра. Основные точки развития города обозначены в новом генплане. Сегодня депутаты его приняли, отметив, что предложения от населения серьезно изменили документ. Люди привыкли к своей территории, к своей ауре энергетики, которые вокруг. Но город развивается, мы растем. В этом году в городе запланирован большой ремонт. Реконструируют 289 домов. 695 дворов благоустроят по программе «Наш двор». Приведут в порядок 62 километра дорог. Зарина Ахметова, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Все новости дня, выпуски программы «Новости Татарстана», программы и фильмы на сайте tnv.ru и на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.